что для того, чтобы приготовить вареники, что нужно вкладывать в тесто, в души. Самая главная хорошая команда, такая, как у нас на ВДТ, давние традиции семейные, которые мы берегаем. Желание устроить праздник. У нас такая телерадиокомпания, у нас много людей, но они все настолько семейно настроены, и поэтому, когда мы собираемся... Ну, почти всегда у меня на кухне, только когда у меня внучка родилась, если маленькая была, тогда мы собирались в семье, созданная у нас же в телерадиокомпании и мы делали у них на кухне. А, а так обычно самая большая кухня по всей видимости у меня, поэтому делаем тут.